ваш товар или услуга. Вот. Между ними начинается бизнес и начинается маркетинг. Все там, на грани между этими двумя да, да, реальность такая, да. что вы бизнес, и бизнес есть, денег нет. А потом бизнес есть, какие-то маленькие деньги есть. А и большие или маленькие опять. Потом бывает минус. Все это проходят, эти предприниматели поймут. Совместно с Карази на сегодня мы проводим здесь мероприятие, посвященное тому, как же правильно стоит инвестировать в некую своей идеи, задумку, как его стоит преподносить для какого-то судейского коллектива, который, в принципе, в состоянии продвинуть ваши идеи на том либо ином рынке. И каким образом в дальнейшем эти инвестиции и этот проект сможет, скажем так, осуществиться в мечте вашего дела? ну, помимо того, что мы исполнительный директор, два человека, мы еще и хозяева. Владельцы. Владельцы. Да, да, мы владельцы. Мало того, мы еще и программисты доводятся. Они а доводилось то частейше, а теперь доводится немножко меньше. Ви е, <рес> е, мене звати Сергій Савченко, я CEO о компанії Паемлек. Мене зовут Іван Самохин і я CEO о компанії Паємбек. Ми прийшли на it Крауд, на кльову конференцію для того, щоб розказати про нашу компанію, почути про інші компанії, завестись новими знайомствами, поговорити зі студентами, розказати, що ми самі студенти і що ми всіх беремо, не всіх, але беремо. І щоб знайти потрібних нам людей, щоб потрібні люди. Мы пришли поделиться нашими шишками набитыми за последние два года, пока мы есть на рынке. Чтобы люди посмотрели, как начинает, что может быть, чтобы люди не набивали такие же шишки себе, чтобы было всем лучше. Мы хотим услышать историю развития, как они развивались, как они добились успеха и надеемся, что это нам поможет в будущем. Да, а все и выпускают универсальных студентов, мы считаем, что вот такие. Да? Мы... вот ты станешь на вашем а не нет.